Друзья, всем привет! Вы на канале Календарь Рыболова. Меня зовут Алексей. Наверное, столько вещей я не грузил в лодку никогда в жизни. Особенно для одного человека и буквально на сутки отдыха, рыбалки. Причем сегодня здесь такие вещи, увидев которые вы удивитесь. Это очень мягко говоря. Дальше покажу, о чем я расскажу. Я направляюсь на остров. Когда-то там была беседочка. Построен такой помостик для рыбалки. Остров на речке, он безлюдный, никого нет. Вот мы и подходим к месту. Помост вроде еще стоит. А что с беседкой, сейчас увидим. Деревья повырастали. Это не моя беседка, кто-то ее уже довольно давно построил. Посадил деревья, чтобы тенек был. Хорошее местечко. Так, будем швартоваться. Так, течение сильное, как бы. Ну что, посмотрим, как тут сохранилось строение. Опа. Хорошее место. Стол, лавочки, крыша от дождя. Можно выгружаться. Все деревья защищенные от животных. Ну, скорее всего, от бобров. Не знаю, кто еще там. Зайцы могут кору погрызть. Так много вещей сегодня, потому что мне пришла посылка с зарядной станцией. Вот. И от нее теперь можно запитать очень много чего. Кроме того, к ней идет еще солнечная панель. Взял косилку. Сейчас трава везде разрослась по пояс. Неудобно будет ходить, палатку ставить. А так на аккумуляторе можно выкосить местечко себе и тропинки. Так, вещи выгрузил. Пройдусь немного по окрестностям, посмотрю глубины, где нет травы, куда можно забросить снасти. Вот. А потом займусь лагерем. Неплохо было бы найти какую-то ямку без травы. Я взял с собой, кроме обычных наживок, там горох, кукуруза, взял много сухарей. Лодка запаркована. Снасти остаются здесь, на мостике. Ну а я сейчас расскажу вам, зачем же мне столько вещей, особенно электрических. Кроме газонокосилки я взял еще электропилу, в надежде, если будет улов, чтобы напилить дровишек и можно было его приготовить. А кроме того, в рюкзаке и в сумке у меня еще много чего, что вы никогда бы не подумали, что это может быть. Можете предполагать в комментариях, пишите, что же у меня там такого. А для чего я набрал столько электроинструмента и всего остального, я думаю, вы уже догадались. Ко мне пришла зарядная станция. Называется All Powers. Ну что ж, а вот и первая необычная вещь, которую можно увидеть на рыбалке на острове. Электрочайник. Первый испытуемый для электростанции, электрозарядной станции. Включаем. Дома я ее включил, было 75% заряда. Но так как мне нужно было успеть сюда добраться на остров, я поставил ее параллельно заряжать и собирать свои вещи. Я не успел собрать, очень быстро зарядилась, что не может не радовать. Так, включаю кнопочку
вот эту кнопочку. Это запускает розетки. Инвертор на 220. Номинальная выходная мощность у него 1600 Вт, а в пике 3200. Так, ну что, включаем. Так, закрываются такими резиновыми заглушечками, наверное, от дождя. Ну что, включаю. Как видите, 1390 Вт. Вот горит чайник. Вот есть из информации 50 Гц. 44 минуты он сможет давать такую мощность. А чтобы запустить вот эти Type-C и USB выходы, USB по 18 Вт, а USB-C по 100 Вт. Чайник начинает шуметь. Ну, довольно быстро закипает. Можно вполне заряжать ноутбуки от Type-C, ну и другую технику. В общем, пока испытываю, но в принципе я уже очень доволен. Давно хотел от такой штукенции. Представляете, в домике, и у тебя и розетки, и электричество. Хочешь телевизор, хочешь ноутбук. Красота. Аккумулятор в этой станции литий-железофосфатный емкостью больше 1 киловатт-часа. 1050, по-моему, ватт-часов. Или ватт-час, как правильно сказать. В общем, достаточно мощный. Но это видно, собственно, по размеру самой станции. Весит она, по-моему, килограмм 17. Что-то около того. Так, сейчас как раз мне нужно поставить на зарядку свой смартфон. Тоже такой немаленький. 20 тысяч мАч в нем. Как раз нужно зарядить 20% заряда. В общем, сегодня посмотрю, как она будет разряжаться. Позаряжаю свои смартфоны и аккумуляторы и все остальное. А завтра посмотрим, как она будет заряжаться. Смотрю и не верится, аж эмоции переполняют. Как я давно хотел такую штукенцию. Очень удобно и там, для автодомов, для кемпингов, для природы где-то. Даже вот я налегке, без машины, без моторной лодки. Обычная малюсенькая лодочка. И тут без проблем я погрузил. Вы еще увидите, что со мной в этой лодке, кроме газонокосилки и пилы цепной. То есть ее можно без проблем брать с собой. Ну, не в пешие походы, конечно. Вот, но хотя бы какое-то транспортное или плавсредство должно быть. Да, аккумуляторы литий-железофосфатные, они очень надежные. У меня 2 до этого было аккумулятора, но они и есть. Кстати, их можно параллельно подключать к этой станции, и емкость будет увеличиваться. Вот. Так вот, они рассчитаны на 3500 циклов заряда-разряда. То есть, если каждый день использовать ее полностью, заряжать и полностью в ноль разряжать, то ее хватит на 10 лет этого аккумулятора. Вот. Ну, навряд ли она будет так интенсивно использоваться. Вот. Так что скорее бы отпуск. Будет сюрприз, что я еще притащу к себе туда в домик. Вот. Но я когда-то обещал в старых видео, еще в первых. Вот. И это нужно будет осуществить. Так, хорош рассиживаться. Солнце садится уже. Нужно еще поставить палатку, выкосить место. Сильно, наверное, не буду. Вот здесь почти вытоптанное место есть. Решил я все-таки сначала установить палатку, а потом уже забрасывать удочку, потому что солнце уже совсем низко и вылетают комарики. Не хотелось потом палатку ставить, когда эти кровопийцы нападут.
Я слышал, есть такой способ, чтобы не замерзнуть ночью, если ночи прохладные, холодные, а вы легко одеты. Скашивают траву и кладут под палатку, и она начинает преть там и выделять тепло. Не знаю, насколько правда. Здесь, правда, мало я накосил. Нужно будет когда-нибудь попробовать. Какая-то серьезная рыбка плюхнулась. Палаточка очень старенькая. Чехол надо уже точно заменить. А ее, если оставлять, то подлатать нужно будет в нескольких местах. Кстати, если кто-то занимается профессионально походами, посоветуйте хорошую палатку на одного человека, но не совсем малюсенькую. Я, в принципе, 1,87 м ростом, не маленький мальчик. То есть хотелось бы, чтобы полностью во весь рост можно было нормально лежать. Потому что обычно китайские палатки, они такие, что упираюсь ногами, головой не очень комфортно. В общем, есть у меня мысль когда-нибудь попутешествовать пешком. А для этого нужно правильное снаряжение. Такую палатку уже с собой не попрешь. Скорее всего, это последний поход этой палатки. Очень много разорванных вот этих вот, куда дуги вставляются. Все, хрому установил. Теперь не пустить бы сюда мошкару. Так, москитка не работает. Нужно посмотреть, может удастся поставить новый вот этот бегунок. Но основная дверь работает. Правда, вот здесь такая еще есть вентиляция. Мыши ломились ко мне. Причем прямо в тот момент, когда я спал. Слышу, шуршит, шуршит возле ног. Гонял, гонял. И все равно вот проковыряла вот такую дыру. Вот до чего техника дошла. Так, главное, чтобы не лопнул. Так. Подушечка. Я последнее время сплю без подушки. Уже мне так непривычно, чтобы шею так загибало. Сегодня добавлю кукурузы консервированной. А горох уже открою завтра, как секретное оружие. Однажды было, рыбачил я на большой реке. И клевала посредственно, не крупная рыбка. А кукуруза, я там долго находился. Кукуруза простояла уже, наверное, неделю. И она уже там чуть ли плесенью покрывалась. И такая на крючке плохо держалась. Такая кислая уже стала. Получилось, как она там ферментировалась, что ли. В общем, я эту банку уже не трогал, открыл новую. Все равно плохо клевал. Думаю, дай попробую на эту кислую. И что и заброс, сразу поклевка, и хорошие такие караси, крупные карпики, такой клев начался. И с тех пор я не выкидываю никогда. Даже бывает специально перед рыбалкой открываю, чтобы она постояла несколько дней, немного подкисла, подбродила. Сначала пустой кормушкой, как маркером, пару раз брошу, посмотрю, как там
с травой дела обстоят. И какая глубина. Кормушка такая специальная с крылышками, должна быстро взлетать. Но не тут-то было. По идее, рыбы здесь должно быть много, потому что поймать ее довольно сложно. Только на поверхностные какие-то приманки. Вот как на сухарик. Если там хищника, то на поппер, вулкер. Комары заели. Перебрался я в палатку. Надоело мне бросать. Бросил, наверное, раз 40. И ни единого раза не попал в такое место, чтобы не пришлось ее так прямо вырывать из травы. Короче, место вроде как рыбное, но не рыбабельное. Или как сказать это слово. В общем, очень сложное для рыбалки. Только какие-то поверхностные снасти. Я закормил, прикормку уже развел. Есть надежда, что рыбка подойдет сюда. Оголавлен часто охотится и сверху. Попробую завтра на сухарик половить. Да, вещичек я, конечно, набрал сегодня. Есть у меня и одеяло, и спальник, и кофта, штаны на все случаи жизни. Но пока жарко и так. Не жарко, сейчас комфортно. Под утро, конечно, будет колотун, скорее всего. Потому что буквально, там 3-4 дня назад ночью было там, 3-4-5 градусов. Лето как-то не хотело наступать. Вот это буквально сегодня, первый жаркий день не было, там еще весной. Ну, неважно. В общем, все нормально. Если что, включу вентилятор. Если замерзну, укроюсь одеялом. Спальник даже трогать не буду. Вот. Так что все. До завтра. Лягу пораньше. И постараюсь встать также пораньше. Друзья, доброе утро. Как видите, я проснулся уже в одежде. Дубарь такой был ночью, особенно под утро. Сначала одел штаны и кофту, а уже под самое утро залез в спальник вместе с одеялом. Еле отогрелся, вот пока солнце не вышло, не мог согреться. Не знаю, градусов 5, наверное, точно было. Что ж так, нос подмерзал, прятался с головой. Где же я нашел? Вчера вроде бы видно было место без травы. Похоже, вот там. Будут бросать примерно в одну точку с периодичностью. В надежде на то, что если даже он где-то далеко его возьмет, то как бы по следу, по течению придет сюда. Я услышал такой характерный всплеск вдалеке. Да, вот еще один. Ничего себе, довольно крупная. Правда, очень далеко от того места, где я прикармливал. Но уже приятно. Сейчас буду переделывать спиннинг для ловли на корочку хлеба. Вообще сухарик. Есть такие специальные резиночки. И можно ловить и на сухарик. Но у меня их с собой нет. Да никогда не было, я не покупал никогда. А просто можно было где-то с какой-то подходящего диаметра обрезать. И на крючок с помощью резинки крепится сухарик. Но у меня есть обычный хлеб. Там тоже можно взять корочку на крючок и отправить. А рыбка там есть, видел. Но не в том месте, где кормил, но это не важно. Я сейчас привяжусь к камышу на лодке и буду опять подкармливать сухариками.
И следом запущу корочку хлеба на крючке. Есть надежда на обед. Так, а что у нас с зарядкой? 93%. Так. Проверим другую розеточку на всякий случай. Так. Водичка есть. Хочу сегодня максимально ее доразряжать, сколько возможно, сколько удастся, чтобы потом поставить от солнечных панелей на зарядку, проверить, насколько она способна возобновлять свою энергию от солнца. Для меня это важно возле глиночурки, ведь там солнце далеко не всегда. Там заходит залез, буквально с обеда уже солнца не поймать. Вот. И мне нужно максимально быстро, чтобы она восстанавливалась. Так, буду сейчас заряжать все, что у меня есть. Порыбачу, а потом поставлю ее заряжать на солнце. Пишет, что в таком режиме зарядки он еще проработает 1 день. Сейчас попробую один, так сказать, лайфхак. Когда-то я ловил головля во Франции тоже на корочку хлеба. И получалось так, что при поклевке, видишь, что он взял, вроде и потянул, но может либо выплюнуть, но даже если вовремя подсекаешь, успех подсечки где-то 50/50. Раз засек, раз не засек, вот такое. И я экспериментировал с крючками, вроде там и крупнее ставил, и хорошие крючки ставил всегда. Но засекалось, я говорю, не всегда. И я сделал такую вещь. Привязал 2 крючка. Я сейчас покажу, сейчас расскажу идею. Вот один я продел, завязал, как обычно. И потом не отрезаю оставшийся край лески. Довязываю буквально, чтобы через сантиметр был второй крючок. То есть, и они смотрели один жалом сюда, другой сюда. И вот так вот 2 крючка. Это, конечно, хуже в том плане, что утяжеляется оснастка, если хлеб, кусочек небольшой, он может утонуть. Но засекаемость улучшается буквально в разы. Вот он один. Хотя, может, не заморачиваться, попробовать на один все-таки. Потому что 2 крючка тяжелее, рыбу освободить. Крючков больше шансов, что водоросли зацепятся. Ну и опять же может утонуть. Ладно, начну с одного. Главное, чтобы поклевки были. Я к тому, что 2 крючка могут больше отпугнуть рыбу. И можно вообще не увидеть поклевки. Так что подожду пока я. Если будет поклевка и неудачная подсечка, тогда перевяжу. Так, все. Вот и вся снасть. Никаких поплавков, грузов. Вешаем хлебушек и смотрим, когда рыба его хватит. Главное внимательно следить, как он будет плыть по воде. Я даже взял с собой подсак и садок. Здесь стану совсем рядышком, нужно выйти вот сюда к углу. Сейчас на солнышке вода прозрачная, все хорошо видно, что там на дне. Так, привязываюсь к растениям веревочкой. Так, буду ловить вот на черный хлебушек.
и подкармливать сухариками. Так. Раз, два, три. Так, корочку отламываю. Такой примерно кусочек ставлю. Можно даже попробовать вот так вот пройти насквозь. Раз. Потом пройти насквозь. Два. А сюда добавить кукурузку. Вот так. Затягиваю обратно. Так, чтобы жало было снаружи. Вот. Думаю, на такое рыбка соблазнится точно. Есть где-то всплески. Теперь нужно всегда держать в поле зрения свою наживку, приманку. И успевать только стравливать плетенку. Нужно далеко сплавить. Давай. Не успеваю. Только что было выход. Все, уже не вижу. Следующий проход буду делать. Сухарики взял, а мою наживку не взял. Одна кукурузина осталась. Ладно. Обычно голавль стайная рыба. Но может быть в этот раз их там немного. И он просто сухари схватил, а мой хлебушек просто не влез. Посмотрим. Так, еще раз. На этот раз без кукурузы попробую. Эх, вроде бы была поклевка, но не засек. Ну что, с утра хоть были какие-то выходы, рыбку видно было. Брала сухарь, но на крючке корочку не брала. Один раз вроде как была похожая что-то на поклевку, но мимо. А сейчас вообще перестала, никак не реагирует. Ни на сухари, уже полпакета туда выбросил. Сейчас позавтракаю и сменю место, попробую под той стороной. Там более такой обрывистый берег, там есть ямки. Может, там удастся поймать. Ну а тем временем у меня зарядился аккумулятор и почти полностью зарядился смартфон на 20 тысяч мАч. Вот, пока у нас 81%. Сейчас нарежу салатик и покажу вам еще одну вещь, которую вы в жизни не догадаетесь взять с собой на рыбалку. Можете попробовать еще раз отгадать, что это может быть. Жду ваши варианты в комментариях. Ну что, кто догадался, что такого необычного может быть на рыбалке? Не считая масла, уксуса, яйца, это все понятно. Я думаю, вы поняли, что из этого всего можно сделать. Горчица, соль, сахар. Это рецепт домашнего майонеза. Вот в этой баночке я его и сделаю. На дно разбиваем яйцо. Дальше соль, перец, сахар и горчица. Все на глаз, там примерно пол-ложки соли, пол-ложки сахара, ложку горчицы и грамм 200-250 масла. Вот.
Да, и также немного уксуса. Уксус у меня яблочный. Так, соли. Вот так. Соль, кстати, тоже полезная, с плюс 30% соли калия. Не только натриевая, но еще плюс калий. То, что требуется нашему организму сейчас. Так, немного уксуса. Ну и сахара тоже. Не могу пока полностью отказаться. Вот такие вот редкие, небольшие, так сказать, радости жизни. Стараюсь пореже это делать. Так, ну и дальше масло. Если банка у нас пол-литровая, то примерно полбанки. Яйцо небольшое, может быть, хватит и так. А то у меня было один раз, что не получилось, вот эта эмульгация не стала взбиваться в майонез. Не знаю из-за чего, может быть, какая-то пропорция нарушена была. В общем, а самое главное это блендер. Такого, я думаю, ну я так точно никогда не видел на рыбалке. Так, пробуем. Главное, чтобы он вроде не сильно мощный, должен потянуть без проблем. Так. Работает первая, вторая. Так, что у нас тут? Ну что, пробуем. Тут говорят, главное опустить, и пока не начнется процесс образования майонеза, эмульсия или как там это называется, не поднимать выше. Так, видите, вот кнопочки. О, получается. Так, замечательно получилось, кроме одного нюанса. Я, кажется, не взял ни ложку, ни вилку. Как это есть? Ну, сейчас что-то придумаем. Придется колхозить снова из веточек. Нашел в рыбацких вещичках вот такой хирургический зажим. Буду есть им. Как можно было столько всего набрать и не взять ложку? Замечательный майонез получился. Очень вкусно. И вообще это просто новый уровень рыбалки. Кстати, это не последняя удивительная вещь, которую я взял. Следующая — это такая штука. При наличии которой на природе, на рыбалке, где-то в кемпинге, женщины бы туда хотели ехать в разы больше. Потому что некоторым, ну вот, без нее сложно обойтись. Третья попытка догадаться, что же это могло быть. Но попозже я покажу. Так, ну что, я перекусил. Сейчас попробую подсоединить панели. Как они будут заряжать, сколько на времени потратится на это. Солнышко уже вышло из-за деревьев. Можно здесь недалеко поставить. Так.
Интересно, эти прокладочки нужно постоянно использовать? Или это только транспортировочные, как думаете? Ага, вот такие подставочки под каждой секцией. Я думаю, здесь дуракоустойчивая конструкция. И сложно что-то перепутать. Так, ну да. Так, есть. Есть. Ну и теперь к зарядной станции. Здесь тоже ничего не перепутаешь. Есть. Так, ну что, станция сразу зашумела. И вот написано 153 ватта идет на зарядку из 200 возможных. Ну, возможно, какая-то травка мешает для 200 ватт. Или угол я не совсем верно подобрал. Да, сейчас солнце почти в зените. Их, возможно, лучше положить. Можно попробовать, поэкспериментировать. Ну вот уже было почти 160, 159. Ну чего, в принципе, вполне достаточно. Уже 80%, 1% зарядился. Ладно, я отойду к реке, попробую еще порыбачить. И засеку время, сколько понадобится, чтобы до 100% добить ее. Да, с рыбалкой, конечно, в этом году как-то не задалось. Но, если честно, рыбы нету в водоеме практически. Обычно здесь малька в это время, ну просто тучи. А сейчас смотришь, вообще нет. Кое-где единичные проплывают. Крупную рыбу тоже мало видно. Скорее всего, из-за войны что-то происходит, не знаю. То ли она уходит куда-то. Очень много больной рыбы, особенно щуки, щучьей чумой зараженной. Ух ты. Водичка такая бодрящая. В принципе, увидел пару местечек таких без травы, с песочком, с ракушкой. Но рыбы не увидел совсем. Удивительно, но очень мало. Раньше просто на лодке плывешь и стаи косяки проходят. Вода прозрачная, все видно. Сейчас вообще рыбы нет. Так что рыбалка навряд ли будет успешной. Ну что, посмотрим, насколько зарядилась. Правда, меня не было минут 15. А заодно я вам покажу еще одну вещь, которая пригодится на природе, в кемпинге. В общем, показываю. Вот такая. Это фен на 1800 ватт, кажется. Вот такая у меня импровизированная сережка в виде микрофона. Обычно микрофон на кепку или на футболку цепляю. Так, включаем 220. Так, 87%. Было 79. Ну, нормально. Даже на солнце уже больше 160 ватт. Так, подключаем и пробуем. Кстати, можно было бы сегодня и не мерзнуть ночью, а прямо в спальник направить теплый воздух от фена.
Я думаю, хватило бы мне, чтобы согреться. Более чем. Он же, в принципе, горячо дует. Так что имейте в виду, женщины, теперь можно со своими мужчинами ездить на рыбалку со всеми удобствами. Если у вас будет такая вот штукенция, как у меня. Есть ряд преимуществ от All Powers. 30 дней на тестирование. Если устройство не работает, вы можете получить свои деньги обратно. Только замена без длительного ремонта. Если что-то случилось в течение 2 лет, вам просто вышлют новое устройство. Пожизненная поддержка бренда по серийному номеру. А найти магазин с портативной зарядной станцией можете по ссылке в описании. Друзья, я упаковался в обратный путь. Еле все поместилось. Не знаю, как так получается. Когда собираюсь в обратный путь, всегда вещей становится больше. Хотя рыбы и не наловил. Просто не так тщательно уже упаковываешься, как когда собираешься дома. Прошел сложный участок, где много травы. Вин все время забивается. Пока его почистишь, тебя течением сносит обратно. Вот наконец-то прорвался. Дальше будет проще. В общем, тест зарядная станция прошла успешно. Все замечательно работает. Мне очень нравится. И жду не дождусь попользоваться ей уже на землянке на длительный промежуток. Я смогу быть автономным. Даже можно взять с собой ноутбук и монтировать видосы прямо на месте. Раньше я монтировал в смартфоне, но сейчас у меня уже, короче, как говорится, к хорошему привыкаешь быстро, и возвращаться к смартфону уже нет желания. В общем, не важно, это все технические моменты. Так что я с нетерпением буду ожидать отпуска. Ну а с вами буду прощаться. Всем здоровья, мира и добра. Увидимся в следующих видео. Подписывайтесь на канал. Пока-пока.